Женщина от боли звала на помощь, выбежала с магазина и упала. И мы же вот это поставили машину и побежали к ней. И вот в момент, когда мы подбегали, вот это был второй выбух. В момент взрыва ты не, ну, не понимаешь, у тебя ну, как хлопком удар и все. Ничего не понятно. А вот уже когда видишь, что уже начинают просто люди падать, там что-то падает, там кирпичи падают с, с крыши. И когда это все начинает гореть, вот, вот это уже страшнее. Потому что ну, как бы сориентировался хотя бы, куда бежать и что делать. Волна была, и передо мной пролетел или подоконник, или что-то большое пролетело. И я сразу прикрыл голову, хотел развернуться назад, отойти. Ты повернулся назад в бок, а там шифер упал с этого в асфальт. Я уже просто закрыл голову и стоял. Я даже сразу и не понял, что у меня по мне был удар. Я уже, когда Клеша побежал, у меня просто наклонился к нему, а у меня пошла кровь. <music> ну, я подогнал как можно ближе машину, достал турникет, перетянул ему ногу. Что я же говорю, я Лешу тащил, а мужчина какой-то помог ей сесть в машину. Он ездит. Ну, у нее где-то травма бедра выше, да, потому что у нее, ну, вот, все сиденье залило, у нее именно верхняя часть. Я так понял, где-то продавщица, наверное, из этого магазина. Потому что черный Фартух остался в машине весь <laughs> в крови. Это Ну, сказала спасибо, что мы ее не бросили, что вытащили ее оттуда и завезли в больницу. Алексея сразу на операцию положили, мы пока сообщили, пока я зашел, потому что связи в больнице не было, то мы потом его искали и сказали, что он уже на операционном столе. Ну, врачи сказали, как чтобы, главное, чтобы хорошо кости сошлись, потому что у него две кости сломаны, главное, чтобы кости срослись. Ну, то, что пальцы шевелится, уже большой плюс, что нога спасена. Ну, никто не знает, как деле он поведет себя в такой ситуации, никто не знает. Поэтому... Слава Богу, что мы вот так повели, что не уехали, помогли, ну, чем смогли. Не, ну, вы, что это герой? герои? Герои — это когда специально люди подготовлены и идут, спасают людей. Вот это герои, да. Тут просто оказались в этот момент, ну, в этот час мы оказались здесь.